Всем здорово, продолжаю видео, не снимал я очень давно, отработали сезон, но это другая история. И вот я показываю, видишь, тут такие пейзажи. Что я себе делаю в номере? Надвигается отопительный сезон. Вот это мы выложили, получается, печечку. Такую будет, как печь-камин. Будет прикольно зимой сидеть, смотреть, как это все горит. Поддувало. Это грубо получается, она будет греться, горячее все. Здесь будет еще, можно будет готовить. Вот она вся, этот плита мы демонтируем. И сегодня мы вот сделали, вот покажу грубо еще, вот сзади она получается. Тут тоже получается, расстояние от стены будет очень тепло. И вот сверху мы вырезали в потолке, наклеили такую штуку, вырезали, выбили дырку. Сейчас покажу, куда эта дырка идет и как это все будет выглядеть потом. Ну, получается, вот такая вот у меня будет печь-камин в моем номере. Тут, конечно, голубой пипец, но все же. Так, иду показываю. Что там дальше? Ветра такие дуют. Уже неделю прямо сдувают. Очень сильные ветра. Уже прохладно. Но еще нормально. Так, и вот получается, куда эта дырка ведет. Это номер надо мной, который я хочу сделать здесь тоже отопление. Получается, я тут уже все плинтуса снял. Тут хочу ремонтик подделать. Это прикольный номер, он видовой на море. У него два большущих окна. Так, и вот здесь, чтобы не дуло. Вот это вот получается выходит сюда. С печки здесь будет продолжение, так сказать. И вот здесь я хочу такую сделать, как кровать такую. Получается, с подогревом. Через нее будет идти дым, будет тепло. И она будет, получается, как работать и кровать, и как грубо. И пойдет, получается, вот здесь. Вырежу здесь дырку и пойдет дальше труба наверх. Короче, вот такое я придумал классную штуку. И будет здесь, получается, в номере надо мной тоже тепло. Вдруг там друзья приедут. Или что, или как, или сдавать кому-то зимой номер, не суть. Он сам по себе как бы классный номер. И за ним там тоже номер с той стороны. Не думаю, что там сильно тепло будет, но тут есть горячая вода будет и зимой, и летом. Вся остальная гостиница спускается вода, а здесь вода постоянно есть, поэтому надо, чтобы было тепло в этих комнатах, чтобы не поразрывало трубы, когда будут морозы большие. Здесь я хочу ламинат постелить, этот ковролин хреновый, мне не нравится. Короче, вот так. Сделал там ворота, потом покажу. Тоже прикольно, их ветром постоянно, они были зашиты в профнастил, у меня их ветром телепало. А мы сделали, получается, их из дерева, и они продуваются, и намного тяжелее стали. Короче, вот так вот. Ну и начинаем уже новый строительный сезон. Вот здесь хочу навес большой сделать. Здесь колонны буду ставить, заливать в них бетон, арматуру. И здесь будет вот такой огромный навес над этой площадкой, над баром. И я хочу его сделать эксплуатируемым. Он будет еще как терраса у меня. Получается, будет здесь еще вход такой наверх. И здесь будет терраса с видом на море. И под террасой, получается, тоже крытая площадка будет, которая можно будет и от тенек, и от солнца. Он продолжение того, что я говорю, что ветра дуют, выдуло настолько воды, что уже аж обмелело море. Вот здесь вот это все было, вода вот сюда подходила и сюда. Так, упал уровень моря сильно. Здесь тоже навес буду строить, колонны буду забивать, бетонировать. И буду здесь навес над этой террасочкой тоже строить. Короче, планов очень много еще по бассейну, не могу, пока не определюсь с участком. Надо новый участок брать под бассейн. Но пока что
веду переговоры, поэтому не знаю, будет ли бассейн в следующем сезоне, но планы есть. Веду сразу с несколькими хозяевами переговоры, кто даст лучшую цену, вот того и возьму, в принципе. Но у меня есть как бы свои мысли. Вот так вот, выбирали мы уже здесь все подушечки, но в принципе вот так. Да, ну, ветер, конечно, дует суровый, такие порывы. Это здесь у нас подветренная сторона, тут хорошо, а здесь туда выйти прямо сносит с ног. Ну вот так, в принципе, не снимал уже, наверное, с начала лета или с весны, последнее видео снимал. В принципе, все, всем привет. До скорых встреч. Буду показывать то, что строю. Сейчас начинается стройка, привожу стройматериалы и будем тут делать вещи.